Ну вот я, как я и говорил, вот та рейка, у которой внутренний вал без биений, я с него снял вот все рычаги, пружинки, болтики и так далее. Там у меня есть неисправности на ней. Вот. А это рабочая. У нее навесное все рабочее. Я сейчас буду с этой рулевой колонки переставлять все на эту рулевую колонку. А кто-то колется.
Ну вот я все установил рулевую колонку на место. Вот руль. Нету никакого биения на руле. Вот, в движении тоже уже проверено. Все работает. Удачи. Подписывайтесь. Ставьте лайк.